Чирикова, Химкинский лес. Я ничего не имею абсолютно против защиты лесов, полей, болот и прочих замечательных экологических окраин. Лес, конечно, гораздо лучше, чем дорога. Я против политиканства. Когда Евгения Чирикова привлекает силы, которые, может быть, лес готовы защищать, но только людей готовы под этими деревьями закапывать, это компрометирует не только лично Евгению Чирикову, но и само направление данной деятельности, и компрометирует всех, кто участвует в этих митингах. Не пойду я на митинг в защиту Химкинского леса, зная, что налево будут стоять коммунисты, направо будут стоять лимоновцы, так, еще там будет стоять левый фронт, и вообще кто ни попадя. Нельзя быть такими неразборчивыми в своих связях. То есть, как бы, чистота экологии, она и к человеческому окружению относится. Значит, воздух пусть будет чистым, а митинг пусть будет грязным. Тот, у кого такие намерения относительно людей, как у Удальцова и Лимонова, ну, кто поверит, что у них другие намерения относительно деревьев. Не нужны мне экологи такого рода. Не хочу. И приличные люди никогда не пойдут на такой митинг, где рискуешь оказаться в этой помойке, потом пойдешь принимать... Там же речь идет об очень конкретных вещах. Речь идет о флагах, которые при этом поднимаются. Речь идет о выступающих, которые продвигают свои политические идеи. Значит, если нацист, любой нацист выступает на самом экологическом митинге, значит, на этом митинге не должно быть, не может быть порядочных людей. И мы призываем порядочных людей, совестливых людей, в тот момент, когда они видят на своем митинге нациста или коммуниста, или радикала, там, красного, левого, просить их деликатно, вместе с их флагами, вместе с их идеями человеконенавистническими, отойти. Речь не идет о том, что в этом случае придем мы и выступим со своими либеральными идеями. Нет. Речь идет о том, что в тот момент, когда уважаемая Чирикова позволяет с помощью своих экологических, так сказать, потребностей, идей, движений двигаться к власти нацистам, коммунистам, она сама не вызывает никакого уважения. А это происходило. Так же, как там несколько лет до этого совершенно чекистская была создана экологическая там партия, которая продвигала завуалированно те же самые идеи, которые мы сегодня имеем в виде Владимира Владимировича Путина. Значит, разборчивостью некоторой надо обладать. А уж вот это желание самим сформулировать политические цели и быстро превратиться в электоральную партию, не имея никаких целей, это тоже вызывает сожаление. Очень хороший человек, очень важная цель – борьба за Химкинский лес, вне зависимости от результата. Значит, экологическое движение в нашей стране начинал в прямом столкновении с КГБ, которые мне выговаривали в 90-м году, что я американских шпионов подкармливаю, значит, помогая Greenpeace. Вот. Берите пример с этой организации, хотя бы, так сказать, вот в атрибутике, в оформлении своей деятельности. Уж точно
на любой митинг, любую акцию Greenpeace, никакие Удальцовы, Лимоновы, там, Зюгановы, Навальный, Жириновские не прорвут. И кто вам сказал, что низкий электоральный рейтинг Лимонова и Удальцова препятствует захвату власти? У большевиков тоже был низкий электоральный рейтинг. Они и в учительном собрании большинства не собрали. Ну и как вы думаете, что они сделали? Вам напомнить, что они сделали, когда оказалось, что у них нет большинства? Они просто разогнали это учительное собрание и захватили власть. И те, кто раньше за них голосовать не собирался, или отправился на тот свет, или стал на них работать. Тенденции у них те же. Какие будут результаты, мы не знаем. Но, вы знаете, я даже во имя баобабов, не то что тополей и берез, я не стану им помогать. Не может никакой сколько-нибудь мыслящий человек поддерживать движение, у которого на лозунгах написано «Сталин, Берия, ГУЛАГ». Ну, это годится только для там, вот, вчера родившихся или вчера начавших, так сказать, получать извне информацию там, юнцов, которые не понимают, о чем идет речь. И наши ролики, наши выступления – это попытка с ними тоже говорить, объяснить, за кем они идут. Вот когда Бродский, поговорив немножко с Евтушенко, который пришел к нему из лучших побуждений, от имени КГБ предлагать выехать по добру, по здорову за рубеж, услышав потом, что Евтушенко против колхозов, уже там в эмиграции сказал, что если Евтушенко против колхозов, я тогда за, то это хороший пример и научение, что ничего не надо делать вместе с сомнительными людьми. Что плохого в том, что люди других политических взглядов делают такое полезное дело? Вот фашисты, например, создали Volkswagen, и, говорят, автобаны построили. Не хочу. От них мне не надо ни Volkswagen, ни автобанов. Не хочется никого поучать, не наша эта задача, и человек, который задал этот вопрос, видимо, ему не 17 лет, но есть такие общечеловеческие нормы, запреты. Значит, нельзя есть людей, значит, таких же, как ты, человечно, там, и так далее. Значит, это все существует, эти запреты, они действуют. Пожалуйста, вспомните о них, когда вдруг заводите речь о Лимонове, Удальцове и прочей нечисти.